А еще одну историю. Попозже. Да? Чтобы мне не грузить. Мы с тобой два ангела играем, Гриш, я не помню. Нет. А в нашем доме нет. А, вот, точно. Точно. А где она? Вот она. Вот. Хорошо работать с профессионалом. Он всегда помнит и точно знает, куда я подевал свой каподастр. Кто барре держать не мастер, тому нужен каподастер. Вот он. Куда-то я его воткнул. Хорошо, что у меня есть два. Семенович. Очень песня, которая... вот бывает такое, берешь чьи-то стихи и знаешь точно, что уже эта песня готовая. У меня такого в жизни, таких случаев было всего на одной руке пальцев хватит. Это тот самый случай, когда я прочитал стихотворение Дениса Башкирова, он просто, ничего не подозревая и не представляя, что ему грозит, выложил его в Фейсбуке. А я прочитал и думаю, все, готовая песня. Начал играть, думаю, да что ж такое, строчки не влезают. Все неправильно, не хватает еще. И стал дописывать. Дописал в каждый куплет по нескольку строк. Но это же самое страшное дальше, надо как-то разбираться с автором. И я пишу, Денис, вы извините, но вот так получилось. Это ужасно, конечно, я знаю, что такое влезть в чужую постель, давать советы, как действовать. Но я это сделал, в общем, как Франкенштейн. Вот и собрал, добавил. Он говорит, хватит слов, давайте Франкенштейна сюда. Я ему отправил текст, и он написал, ну что ж, смысл не утерян, настроение тоже годится. И мы сделали с Гришей эту песню, а потом выставили ее совершенно внезапно. Я не участвую никогда в никаких конкурсах, но тут мне позвонила моя приятельница и говорит, ну давайте вы эту песенку выставите на конкурс. Я все время забываю, как он называется. Ну, еще какой-то всероссийский конкурс. Мы там заняли с ней второе место. Так что я думаю, что и даже заработали гонорар. Это вообще... Нагаром в полусвете, в полутьме грелись от нее вдвоем седовласый и хромой. Снег с дождем брели на пару и архангельской трубой грохотал весенний гром. Седовласый и хромой, снег с дождем брели на пару и архангельской трубой грохотал весенний гром. А когда-то полз трамвай к Александровскому парку, слышен был вороний лай, тихий день сгорал дотла тонкой ниточкой Нева. Чуть мерцала через арку, и в душе моей любовь тусклой лампочкой жила, тонкой ниточкой неба. Чуть мерцала через арку, и в душе моей любовь тусклой лампочкой жила. Моя лампочка любви, свет вечерний негасимый, белой ночью, зимним днем, где-нибудь, когда-нибудь. Что такое 40 ватт? Да с нагаром, да в полсилы. Но уже который год мне подсвечивает путь к ржавой.
самой сумрачной клети, к странной жизненной знаку на зашарканном пути. Боже, душу не трави, и не вспомнить, не понять, в тех годах, в тех коммуналках, как я смог не растерять эти 40 ватт любви. И не вспомнить, не понять, в тех годах, в тех коммуналках, как я смог не растерять эти 40 ватт любви.